Обещала рассказать, чем мы с дочкой лечимся. Я сейчас себе приготовлю полезный компотик. Смотрите, здесь у меня будет это ацетилцистеин, это от кашля история. Я сама пью вот такую штуку от сибирского здоровья, НАК, ацетилцистеин тоже качественный продукт. Потом я сюда добавляю еще, смотрите, какие витаминки. Здесь, как бы, получается, такие самые важные витамины и минералы, такие как железо, йод и цинк. Да, то есть тоже такие важные базовые минералы. Еще добавляю, знаете, там, для веса, это, значит, сиропчик с натуральным витамином С. Тут много витамина С. Достаточно концентрированный по всем продуктам. Еще я добавляю туда капсулку новамина. Прям рассыпаю ее оттуда. То есть я прям открываю, вскрываю и высыпаю туда капсулку. Угу. Давай, ставим трубочку. Вот так. Все, пустой стакан.